что пели мы в студенчестве своем, в мальчишеском послевоенном мире. Тех песен нет давно уже в помине, и сами мы их тоже не поем. Мы мыслили масштабами страны, не взрослые еще, но и не дети, таскали книги в полевом планшете, портфели были странны и смешны. Что пили мы в студенчестве своем, когда, собрав нехитрые складчины, по праздникам, а чаще без причины, кому-нибудь заваливались в дом, питомцы коммунала городских, в отцовской щеголяли мы одежде, и песни пели те, что пелись прежде, не ведая потребностей в иных. Мы пели, собираясь в тесный круг, о сердце, не желающем покоя, о юноше, погибшем за рекою, о Сталине, который лучший друг, Гаудаму спели и жену, а иногда, вина охвативши лишку, куплеты про штабного писаришку и грозную минувшую войну. Как пелось там бездумно и легко не возвратить обратно этих лет нам. Высоцкий в школу бегал на каретном, до Окуджавы было далеко, свирепцу ли в юге в феврале, эпохи старой истекали сроки, и темный бог, рябой и невысокий, последний месяц доживал в Кремле.